Упрямое сопротивление. Барана за рога и прямо в фургон. Один за другим их грузят в прицепы, чтобы очень скоро раздать малоимущим семьям Ингушетии. 300 голов мелкого рогатого скота распределяют между 4 благотворительными фондами: Тешем, Вошел, Солидарность и Ассоциации благотворительных фондов республики. Каждой семье малоимущей, где есть сироты и инвалиды, мы передадим каждой семье по одному барану, чтобы они смогли совершить жертвоприношение. Выражаем благодарность инициатору, главе Республики Ингушетия Махмуду Али Макшариповичу за предоставленную такую возможность. Это большая помощь, потому что в республике есть очень много семей, которые не могут себе позволить совершить жертвоприношение в этот священный праздник. Жертвенные животные волонтеры благотворительного фонда Тешем будут развозить нуждающимся поадресно. Это очень хорошая поддержка для семей, у которых нет возможности принести жертвоприношение на свои личные деньги. Им привозят целого барана, и они спокойно могут сделать жертвоприношение и исполнить этот очень важный обряд. К нам обратились, выделили фонду Тешем 45 голов мелкого рогатого скота. 30 барашек для распределения забрала Общественная палата России по Ингушетии. Масштабная благотворительная акция инициирована по поручению главы Ингушетии Махмуда Али Калиматова на средства Национального фонда развития Ингушетии. У благотворительного фонда составлены списки малоимущих людей нашей республики. Списки проверены, и по этим спискам будет распределяться весь мелкорогатый скот. Весь скот закупили у ингушских фермеров. Это можно считать и поддержкой местного бизнеса. Для малоимущих жителей бяукающие подарки как настоящее торжество справедливости и возможность как следует канонам ислама отметить один из самых священных мусульманских праздников. Зелимхан Калоев, Магомед Шаухалов, Новости 24.